Освежиться захотели. С такой бурей вообще. Класс. А там солнышко. Ой, это классно. На честном слове, наверное, держался, можно сказать. Хана, упала на машину. Вот где-то здесь дерево стояло. Жопа. Ну вот. Посмотрите, какие ребята молодцы. Они просто гуляли в парке, увидели, что упало дерево, и решили убрать его с дороги.